Вы суете, ребята. Короче, к нам сегодня приехало личное сопровождение. Делай, есть еще место. Вай, что здесь происходит? Посмотрите, мы сейчас, короче, в лесу едем, ну-ка, вырубай. Ебануться, бро, как страшно. Ну-ка, вырубай обратно, я ничего не вижу. Не, это пиздец, мрак, не? Прикинь, ты так вот видишь, у тебя просто из леса какая-то хуйня только берет и стягивает, бля. Ай, это наше место, да, вот это? Да. Вай, это чё за красота, ребятки? Сбивай. Ну-ка. Что там? Куда паркануться? Где здесь место для меня есть? Серега Тамби. Я, кстати, люблю Щербаков тогда. Давай ты, походу, Щербаков, да? Получается, мы все за снюсом едем, да, ребята? Пашка, блин. Вас развели как... А теперь... Не, как там говорится, пойдем в лес, я тебе город покажу. Брат, извини. Не-не-не, сейчас корову собьем. Да ладно, не бойтесь, я тоже боюсь. Вай, в натуре, да, здесь, бро? Как здесь классно. Restroom showers. Как вам обстановка, ребята? Поделитесь пару комментариев. По кайфу. Обстановка по кайфу. Ебать, ты прям повторил голос. А? Ты прям повторил голос. Я тебя зацелую. О май гад. Как там дальше было? А дальше я уже не помню. Делай! Выкатили. Так, время 11:30. Пока трусы сидят дома, мы выходим на рейды. Вай, бля. Главное, брат, когда ты так делаешь, не уебаться в чем-нибудь. А в Виргинии в один момент просто включаю, Нет, и ты здесь знаешь? фигура посередине. Ох, бля, стоит, я бы прикинь, выбежал бы сразу. Я бы сбивал нахуй. Сразу, похуй. Че, пранк не удался, да, ребята? Чао, мы вас там поймаем. Все забыл. А прикинь, это вообще не они, бля. Мы просто с людьми разговариваем какими-то. Наверное, не... Я думал, вы водники ебашите, пацаны. Это понял, блокада. Тарань их! Шагу назад! Перекрываем дорогу. Мы подъезжаем и серый... А, или ты же во всем белом так вот бежишь. Так что прикол, Макс ссал и бежал. Макс был. Это Макс, ты бежишь. Я только расслабился, блядь, я что не еду, я говорю, похуй. Ай, бля. Давай, так все врубаете текст. Белый снег, серый лед, да растрескавшаяся земля. Дальше не знаю. Давайте текст найдем, попробуем. А над городом плывут облака, закрывая небесный свет. А над городом желтый дым, городу 2000 лет. Давайте, типа, ты стучишь, блядь, походу пиздец кто-то пришел. Брат, ты там спрячься. Съёбываем, пацаны. Погнали нахуй отсюда, блядь. Не, ну медведь из тебя пиздец, конечно. Нет? О, у меня щеки болят уже от смеха. Фу. Надо было текать, знаешь, сразу. Блядь! Сейчас устроим пранк пацанам. Я спрячусь там, в кустах, и выбегу, когда они придут. Надо только звук сюда чистить.
А есть? Это было хорошо. Я на секунду, я педальку понял, я ж прожал нахуй педальку. Я смотрю, повернулись. Это было очень. Но я позову такое. Короче, я сегодня проведу ночь в гамаке. Со мной рядом гитарист. Играет мне прощальные песни. Потому что завтра комары меня разъебут. Вот Алан сидит, что-то снимает. Это видеоблог. Ой, бля, это летучая мышь, что пролетела. Прикинь, смотри, да? Ой, бля, это что летает там, ошалеть. Okay, so I am now just waking up after sleeping in a hammock, and I mean, it was alright. I slept like a baby, that's all I can say. It was just a little humid, that's all I noticed. Yeah, we're about to go for a 10-mile run and we'll visit the Devil's Lake, so stay tuned, guys. Вая, это что за клуб интеллигентов? Это уголовный кодекс, брат. Это, брат, Girl Scout Handbook. Так, сегодня у нас в студии чай очень интересный и особенный. Расскажи о нем. Это пуэр. Каждое утро с утра пить пуэр вместо кофе, чтобы он тебя бодрил. Кофе как работает? Ты его пьешь, сначала у тебя вау-вау-вау, а потом вот такой. Ага. Он работает вверх и сразу большой скачок вниз. А этот по чуть-чуть тебя разгоняет. Интересно? Вот, Интересно. понемножку. Интересно. Через полчасика, через час ты уже чувствуешь древний Китай. Так как я кофеман и свое утро не могу представить без кофе, сейчас мы проверим по-настоящему, работает ли пуэр. Пуэр, правильно? Я правильно сказал? Да. Сейчас. Вай, ничего Вот. себе. Вот. Это нефть, пацаны. Это черное золото. Чё? Cheers, guys. Это не я. And we are continuing our block. Alan, how many miles did you run today? 5.64 5.6? kilometers. 5.6. 5.6. I don't know how you guys run 5.5 because my watches were showing 4.6. Он на иностранном языке общается. Наверное, с Британией. Чё там, где мое полотенце, брат? Ты аферист, мошенник. А, и здесь тоже подлянку закинули, не? Ё-моё. Ладно, поехал я, как-нибудь покушаю. Жить в Каире, я выбираю жить в Каире, я выбираю жить в Каире, я выбираю жить в Каире. Это был сон, в котором я не прогорал, не огорчал родных и не нуждался ни в чем, в котором мне не пришлось скрывать глаза и лгать давним знакомым, мол, в жизни моей все хорошо. В моем рюкзаке пару маек, носки, и пускай начало оставляет желать лучшего. Все, кто меня помнит, знают, я не был таким, а значит и у вас получится. So we're finally here. Короче, я только купил его, конечно, жалко терять, но ладно, попробуем. Давайте, ребята, поехали. Почти. Нет, ты не кидай, брат, точно. Ты поддержи лучше. Что ты меня снимаешь? Не сними, да? Не сними. That being said, our journey to Devil's Lake is eventually over. It was a bit rough, but it's okay. We handled it. Да, хорошо говорит. Right, guys? Да. Let's go. Без Британии. This place is under new management by order of the Peaky Blinders. Все, на этом наша поездка заканчивается. Как у тебя дела? Держишься? Да. Самое главное, мы все держимся.